Николай, расскажите про фасады, материалы и решения, которые применяются в проекте. Фасады? Фасад – это внешний вид, это лицо ЖК. Лучше провести аналогию с человеком. Встречают по одежде, а провожают по уму. Со зданиями то же самое. Сначала смотрят на внешний вид, а потом детально смотрят, что внутри. По внешнему виду человека можно догадаться о его внутреннем мире. А по фасаду здания можно догадаться, что происходит внутри квартир. Любой фасад состоит из трех атлантов: утепление, гидроизоляция и качественные материалы. Если не делать хотя бы один из элементов, то внутри квартир будут проблемы. Если в квартире есть проблема, то это проблема в жизни человека. Расскажите подробнее про утепление. Зачем его делать в Батуми? Здесь же не бывает минусовых температур. Дело не в минусе. Дело в разнице температуры и влажности на улице и в квартире. Например, если в квартире сухо и плюс 22, а на улице плюс 5 и льют дожди, то эти две температуры соприкасаются в каком-то месте. Если не сделать утепление стен, то через время образуется грибок в квартире. Есть такое понятие – точка росы. Это то самое место, где две разные температуры образуют конденсат и появляются капельки. Помните, как в машине иногда потеют стекла? Хотя на улице плюс 15 и идет сильный дождь, но стекла потеют, потому что точка росы находится внутри машины. Потому что там просто стекло, а не стеклопакет. То же самое и с окнами в квартирах. А какими должны быть окна? Качественными. У нас применяются алюминиевые окна с терморазрывом. Это такая пластиковая вставка в профиле, чтобы точка росы была на улице. Стеклянная часть состоит из трех стекол с мультифункциональным покрытием. Это нужно, чтобы сделать эффект термоса. Квартиру не нужно остужать летом и нагревать зимой. Кстати, у стен то же самое назначение. Например, мы делаем вентилируемые фасады. На блок крепится утеплитель, который закрывается влагой и ветрозащитной мембраной. Потом минимум 5 см пустоты, чтобы не прели материалы, и только потом устанавливают финишный облицовочный материал. Есть еще нюанс. Пол и потолок балкона тоже нужно утеплять, чтобы точка росы не образовалась на полу или потолке в квартире. Это очень важно. Утеплением бетонного основания часто пренебрегают. Вы говорили, что стены сделаны из блоков. Если применять такие сложные фасадные решения, влияет ли на что-то тип блока? Или можно построить из любого? У всех блоков разные характеристики и разное назначение. Мы добиваемся определенных показателей по энергоэффективности квартир. Нам подходят блоки из газобетона. Эталоном в Грузии является Итонг, но производителей много и важно обращать внимание на технические характеристики. Я так понимаю, что с утеплением мы разобрались. Есть еще два атланта – гидроизоляция и качественные материалы. Верно. Наши менеджеры могут продемонстрировать утепление фасадов у нас в офисе. У нас есть полноценный мокап стены. Если хотите все пощупать, то приходите в офис. Гидроизоляция? А что гидроизоляция? Гидроизоляция должна быть везде, куда может попасть вода. В Батуми часто льют дожди, а ветер помогает воде летать во все стороны. Поэтому гидроизоляцию нужно делать основательно, чтобы исключить попадание дождевой воды. Материалов и технологий очень много. В нашем случае гидроизоляция наносится на бетон, и он не будет разрушаться ни солнцем, ни осадками. Получается, сначала бетон, потом гидроизоляция, потом утепление и только потом финишный материал. Верно. Мы используем плиты HPL. Это ламинат высокого давления. Композитный материал из большого количества слоев и издавленный между собой огромным весом. Примерно как сноуборд. С одной стороны крепкий, а с другой стороны эластичный. Видов HPL очень много как раз из-за разных слоев. Например, у нас экстерьерный HPL и последний внешний слой с противостоянием ультрафиолету. Простым языком. Солнце, дождь, град, ветер, снег. Ничего из этого не повредит фасад. Но у каждого поставщика свои технологии и секреты, поэтому нужно тщательно тестировать материалы перед их закупкой. Это тоже очень важно. В проекте Summer 365 есть интересные движущиеся панели из HPL на балконах. Это то же самое? Да, то же самое. Просто в них есть фрезеровка согласно архитектурному дизайн-коду и укрепляющая рамка, чтобы противостоять ветру. Мы регулярно дорабатываем свои решения. Нам важно, чтобы жилой комплекс стал той самой крепостью для жильцов. Лучше выбирать материалы с гарантией на 50 лет вперед. Это не маркетинговый ход, это норма 21 века. Также есть еще кирпичные стены, которые не двигаются. Почему? Но так придумали архитекторы. Фасад снаружи должен отражать море, а светотени и откладки кирпича должны быть как блики моря. Нам понравилось это.
В Summer 365 разница в квартирах и балконах действительно есть. Перед покупкой квартиры нужно обдумать все детали. И очень важно, в какую сторону покупать квартиру. Важен этаж, вид, соседи, планировка, отделка. Все важно. Кто-то боится высоты и с удовольствием рассмотрит второй и третий этаж. Кому-то нравятся разные виды. Кому на горы, кому на море. Поэтому у всех квартир разные цены. Но ожидания должны равняться реальности. И менеджеры всегда должны помогать правильно выбрать квартиру. А как менеджеры помогают? Но это всегда диалог. У каждого человека есть свой житейский опыт, свои опасения. Сначала нужно хорошенько наговориться, потом выбрать минимум 5 разных квартир. Постараться представить себя в каждой квартире. В итоге выбор останется только между двумя, и в этот момент решает виртуальная реальность. Мы сделали виртуальные туры по каждой квартире. Пока гуляете в 3D, можно увидеть и вид из окна, и на балкон сходить, и примерить ремонт, и посмотреть на планировку. Вот с этим менеджеры и помогают в офисе. Так что приходите в офис, чтобы прогуляться в очках по всему ЖК, менеджеры вам помогут.